Планы застройки был определенный проект. Но в 2008 год, мой инвестор, который обанкротился, то есть он не смог выполнить. То есть я могу показать эскиз того дома, который на тот момент обсуждался и должен был стоять там. Но не сложилось. Поэтому... А разрабатывалось ли какое-нибудь уточнение, допустим, местобудивное обрунтование, ну какое-то место, локальное местобудивное... На тот момент, согласно процедуре, все Абсолютно четко институт обращались, и архитектурная база, но не получилось. Потом, как бы, вот эти года, которые, в общем-то, проблемные были, я не мог найти инвестора на эту динамику. Я платил арендную плату, ну, как мог. Сейчас нашелся инвестор, они готовы строить. Но почему не почему почему развивать? Ну, потому что, как бы, у нас ситуация такая, что, ну, как бы... Вопрос по зеленым зонам, допустим, и, допустим, тоже детальный план территории, который мы... В принципе, люди отреагировали. Ну, тут сказано было, что в 2013 году, когда проект генерального плана обсуждался, люди как бы ну, не отреагировали на эти вопросы. Но вот сейчас как бы отреагировали. Там есть как бы ряд вопросов. Я так думаю, что будет детальный план территории еще предметом, наверное, и в том числе здесь а а pues -а -а, Маленько, parte, вопросы, какие еще вопросы мы сможем обсудить на следующем Давайте с этим разберемся сначала вопрос. Ну вот видите, опять затягиваем. Ну откуда я знаю, какие выплывут вопросы. Я даже не думал, что этот вопрос может возникнуть. Какие ко мне претензии, товарищи?